Toyota Camry 50-й кузов. Разборка под замену цепи. Разобрали до нужного состояния. Сейчас поднимаем крышечку. Что, ходит цепочка, да? Чуть-чуть. Ну, меняем. Установили, короче, новую цепь. Вот. Все, сейчас одеваем крышку. Назад всю эту катавасию собираем. Ну и в принципе все. Значит так, пришла нам приборка вот такая. Приборочка. Будем ее сейчас менять. Вот ее номерочек. Вот.
номерок. Так, а стоит у нас обычная монохромная красненькая. Значит, в принципе, вообще причина замены. Значит, приборка жрет ток сама по себе, то есть она не спит, у нее постоянно идет потребление, приблизительно вот как лампочка как будто бы работает, или, скажем, какой-то этот работает, не выключается. О, как сказать-то, назад уберем. Какая-то реле. Вот. Так, видим нашу приборку. Сейчас мы там все раскрутим. Так. Ну, в принципе, заодно как вообще это все дело разобрать и снять. Так, посмотрим. Наверное, не тот торкс, нет, тот. Откручиваем. Тут 3 болта. Торксы. Так, сейчас скажу, торкс Т20. Ну, наверное, кто хочет себе сделать или поменять, или снять любые манипуляции, наверное, знает, как это делать. Так, теперь козырек. Соврал тут еще. Ну да, я же сказал 3, да, но их 3 есть. Так, откручиваем. Откручиваем. Опа. Откручиваем, откручиваем, откручиваем. Вот, вынимаем козыречек, он вверх уходит спокойненько. Убираем назад, чтобы он не мешался. Вот, дальше что делаем? Тут сзади есть еще болты. 2 штуки, они такие же самые. Спокойненько нащупываем их. Ну, чтобы не лазить туда ни зеркалом, ничем, они спокойно нащупываются, попадаешь и откручиваешь болты. Вот. И второй где-то тут. Сейчас нащупаю. Вот второй. Так. Теперь вот эта вот штучка вверх убирается, но у меня на ней провода, так как стоит датчик местоположения. Убираем в стороночку. Так, ну вот сама приборка, все, ее можно, в принципе, спокойно отсюда вынимать. Но прежде чем это мы сделаем, сейчас ключики уберем. Так, прежде чем мы это сделаем, значит, берем Васю диагноста. Вася диагност. Достаем компьютер, все готовим. Это все нам понадобится. Так. У меня такой вот Васек. Такая вот
приблудей. Так, закидываем проводок, как нам удобно. Так, и нащупываем внизу. Ну, может, кто-то любит посмотреть, как это втыкается там. Я не знаю, где он находится, на ощупь ставлю. Так, все. А, еще надо будет вот тут немножко подснимать пластиковые элементы декора. Вот такая штучка снимается легко. Так, что у нас тут еще есть? Так, в принципе, все. Вот это вот тоже надо. Просто берем отверточкой сбоку. Крышечку чуть поддеваем. Тут язычок буквально. И вот это вот на себя. Оп, все. Теперь вот эта вот вещь, она... О, спокойненько вылезла. Все, вот. Все, теперь приборка полностью свободна. Так, значит, что делаем дальше? Сейчас руль задвину, он мне... Вот так вот задвину его, чтобы он мне не сильно мешал. Застегнем. Так. Берем наш ноутбук. Вот, да? Значит, включаем зажигание. Машина включилась. Выключаем все лишние потребители, подогревы, вентиляторы, свет в салоне. Вот. В принципе, она вот загорелась. Сейчас покажу. Вот, она, в принципе, адекватно работает. Вот, но потребляет электроэнергию. Так, значит... Вася, где наш... Вот он, Вася диагност. Открываем. Так, как-то надо поставить... Ну, у меня штатив, я вот один снимаю, не знаю как. Все, подключаемся. Так, подключились. Выбор. Сейчас я фонарик потушу. Так, наверное, будет видно. Так. 17 блок, комбинация приборов. Заходим. Так, вот он зачитал. Зачитал, значит, что нам тут вообще нужно? Нам нужна кодировка. Сейчас зайдем в саму кодировочку. Смотрим, что все у нас тут. Так, вот это сейчас фотографируем. Кодировка, да? Так, делаем фотку. Ну, чтобы запомнить. Ну, собственно, вот так вот. Что нам тут еще нужно? Да, в принципе, больше ничего и не нужно. Назад. И назад. Собственно, все. Выходим. Больше нам ничего не надо. Отключаем Васю. Закрываем. Убираем ноутбук. Так, еще такой момент. Есть пробег у машины. У меня вот 195, 293. Фоткаем. Обновим сразу. Километрс пройденный. Так, ну вот. Сфоткаем на всякий случай вообще приборку. Что тут у нас было. Как выглядело там и так далее. Может,
продавать будем. Ну вот, собственно, и все. Выключаем автомобиль. Вот. Теперь, что мы делаем? Достаем отсюда приборку. Как-то аккуратненько надо. Опа. Вот она. Так, вот тут вот есть, не видно, да? Вот слышно, что она у меня, звук от нее идет. То есть что-то там работает. Выключаем ее нахрен. Вот один разъем убираем. И второй разъем нажимаем. Убираем. Все. Вот наша приборка. Только что она стояла подключенная, рабочая, все. Повторюсь, при нагреве половина экрана, вот выезжаешь, поехал, половина экрана раз потухла. Вот. И приборка не спит, она издает какой-то звук, то ли из динамика, то ли откуда. Ну и в общем идет у нее только потребление. Так, по бирке. По бирке, если честно, тут не видно вообще ничего. Но машина недавно, купленная в этом году, уходящий год. Тут какие-то пометки, еще что-то, еще что-то, еще что-то. Вот, убираем приборку в сторону. Берем нашу новую приборку. Ну как новую, бушную, с разборки, естественно. И включаем ее. Она спокойно подходит. Так. Вот так вот. Вот она нам сразу показывает пробег. Ой, у нее тут 313 тысяч. Все дела. Ну вот, собственно, она включилась. Сейчас мы ее фоткаем. Опять же. Так. Сфоткали. Вставляем ключ в замок. И фоткаем еще раз. Вот, собственно, и все. Приборка поменена. Что-то говорит обратиться в сервис, еще что-то, еще что-то. Так. Снова открываем ноутбук. Вася. И уже производим настроечную таблицу. Так. Вася, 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 Вася. Ну, как бы дым не пошел, уже хорошо. Так. Заходим в комбинация приборов. Видим кодировку. Так, ну-ка попробуем. Ага. Ну, кодироваться хочет. Так.
Не помню, что дальше. По-моему, пробег надо изменить. Ну-ка зайдем. Регистратор событий в этой приборке. Что-то тут вообще все в кучу. Меняем радиатор кондиционера. Вот что мы сделали с машиной, чтобы его заменить. Опа! Такая вот штука. Какой удобный ремонт двигателя, оказывается, можно произвести у Volkswagen-то. Так, а сама кассета у нас вот она. Там у нас находится 3 радиатора. Вот так вот. Сейчас меняем вот этот первый радиатор компрессора, кондиционера. Значит, Toyota Camry. Как выглядит удаление сигнализации. Вот такой вот бардак по машине. Вот оно. Все разобрано полностью. Все лежит. Вот, друзья, на минуточку. Toyota Camry. Вот пришлось. Да, такие вот какие-то странные штуки у нее. Все это разбиралось, чтобы извлечь сигнализацию. Вот так вот. Вот. По качеству работ, значит, как я удаляю и соединяю провода. Вот. То есть спайки идут. Я восстанавливаю провода вот таким вот методом. То есть силовые, которые отвечают за пуск, идут на стартер. Замок ключа, личинку. Вот Toyota Camry, пожалуйста. Такая вот красота. Машиночка. Давайте посмотрим, что сзади у нее. Машинка на коже. Ну, там магнитола лежит. Вот панель Toyota Camry лежит. Точнее, сидит на сидушке. Вот такие дела. Итак, Jaguar X-Type. В общем, прозвонка и восстановление проводки по неработающим ваносам. В общем, что я сделал? Здесь, получается, по левой, да, башке был перебитый проводок один. В общем, я ее всю разбирал. Вот. Так. Вот в этом вот месте там есть стык, с двух сторон он идет. Так, собственно, как один, так и вот по второму ваносу. Где? А вот он у меня подключен сейчас. Так. Ну, тут даже свеженькая изолента идет. Он уложен снова назад весь провод. Так. Как показать-то, блядь? Вот, короче, вот это вот место тут вот. Вот. Они были заломаны. Ну, разошлись немножко, не суть. Так, в общем, вот у нас контролька подключена. Сейчас вот тупо
Так, где у нас... А вот он второй. Так, вот этот вот с зеленой полосочкой. Сейчас попробуем. Неудобно упереться во что-то. Вот. То есть они соединяются в одну общую группу. В общем, тут они заработали у нас до мозгов. Они у нас дошли. Далее, что у нас далее? Это так, приходят они вот в эту вот колодку. Теперь общие. Так, приходят вот тут вот на вот этот вот пин. Вот он. Вот, сюда они пришли. Все, они нигде не переебаны, ничего. Теперь у нас ответная часть колодки. Ответная часть. Так, она у нас уходит. Уходит она у нас под локер вниз. Не в мозги, а куда-то под локер. Не знаю. Сейчас, короче, буду снимать. Короче, что мне удалось найти? Так, где мой пескончик? Пескончик возьму. В общем, смотрим. Так, вот, чтобы видно было, да? Вот сигнал есть. Оп, сигнала нету. А теперь поближе. Я вот его уже достал. Вот он, этот провод. Оп. Так, сейчас фокусируем. Вот он. Красавец. Вот так вот. Ну и она вся тут такая, короче. Ее тут уже ремонтировали. Она то ли билась, то ли что. Тут куски вставлены. Как будто часть проводки кто-то спиздил. И пришлось это все соединять. Вот. Ну, либо колесо лопнуло и ее перехуярило. И люди соединяли. Но, видимо, не все. Вот тут вот поврежденный участок, скорее всего, остался. Дырочка в проводе, и он просто сгнил. Ну, такая вот хуйня. Сейчас я тут просмотрю, куда он идет. Скорее всего, в блок предохранителей. Итак, проверяем реле заряда. Подключено, значит, питание на реле заряда. Вот горит лампочка. Вот напряжение реле. Сейчас я буду повышать напряжение. Повышаем, повышаем, повышаем. Напряжение на якорь идет, идет. Оп, отрубило 14 вольт. Все. Уменьшаем. Все горит. Таким образом, реле заряда работает. Значит, меняем сцепление. Вот новое сцепление. А вот старый. Полный трэш. Все уже по заклепочке. Вот новый сейчас будем ставить. Опля. Вот. Посиню. Что у нас вышло? Так. Сейчас. Так, значит, дымим форт. И вот мы имеем. Это у нас нижние кольца форсунок.
То есть просасывает воздух. О, как здорово идет. Вот сдую сейчас. О, фигарит. Вон что. Вот неровная работа, а так вроде не идет нигде. Ну, вон дым пошел. Значит, тест 1, дубль 1. Топливный насос с Тигуана. Так, давление 0. Подключено к аккумулятору прикуривателем. Так. Минус подсоединен. Я подключаю, мы смотрим. Оп. Вот все, что он может. Все. Никак.